Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сегодня мы собрались здесь. Сегодня у нас 30-летие Дня независимости Чеченской Республики Ичкерия. И поэтому мы хотели вспомнить некоторые события, а также поговорить о сегодняшних событиях. Ахмад, Мухаммад, наши братья, очень приятно сегодня. И Ахмад, хотел бы сначала тебя спросить, как тебе вспоминаешь те дни в прошлом, скажем, как это начиналось, расскажи, как тебе это событие. Ассаламу алейкум, добрый вечер всем. Скажем так, это очень богатая история, по крайней мере, для моего воображения. Это было очень много событий, и горьких, и очень значимых, и славных, скажем так. Была воля народа, была борьба, честная борьба. Было, скажем так, насилие со стороны империи. Была тирания, которая продолжается по сей день, которая, на мой взгляд, обязательно кончится нашей победой. Обязательно наш народ обретет свою независимость, свою свободу. Наш народ обязательно добьется своего абсолютного, бесспорного права иметь свое государство. Иншаллах. Мама, как ты вспоминаешь эти года, события? Да, это было просто великолепное время героев, время великих людей, время великих событий. И несмотря на трудности, которые мы переживали в те времена, мы просто мечтаем о том, чтобы это время вернулось к нам, несмотря на эти трудности. Настолько это было прекрасное время, воодушевляющее, вдохновляющее время и состояние. Ничего, кроме слов чудо, великая помощь от Всевышнего, его предопределения, больше ничего не идет нового и даст помощь. Почему? Потому что было удивительно то, что империя, огромная, громадная, грозная империя, которую боялся весь мир, она пала буквально в же час. И многие народы обрели свободу, в том числе и наш многострадальный чеченский народ. Наш народ осознанно в своем большинстве, в своем превосходящем большинстве выбрал этот путь независимости, путь свободы. И мы шли по этому пути, отдавая, жертвуя лучшими из наших рядов. Очень много жертв, очень много павших братьев и сестер. Вспоминать об этом, конечно, горько, но в то же время мы гордимся тем, что мы были на этом пути, и тем, что мы не сошли с этого пути, несмотря на многие сложности, на многие соблазны, на многие, так скажем, льстивые разговоры. Мы продолжаем идти по этому пути. Мы нисколько не сожалеем о том, что мы были на этом пути, и то, что мы по-прежнему на этом пути. Что я скажу? Я очень рад, что я в этой сейчас обстановке с моими братьями, с братьем Анзором и с братом Ахмедом. Я очень рад то, что я сейчас такой же Мухаммад, такой же парень, какой был в начале этого пути, с такими же намерениями, с точно такой же целью. Ничего не изменилось во мне. И это просто, я считаю, что это милость Всевышнего, Всемогущего Аллаха. И я очень рад этому. Я еще добавлю, что 30 лет, как мы идем на этом пути, через все эти события, через горькие события, через трагедии, но тем не менее
У нас много героев, которые, как ты сказала, братья и сестры отдали свои жизни на этом пути и не жалели себя, они боролись до конца, и кроме этого все наши лидеры, начиная от Джохара Дудаева, затем Зелимхан Яндарбиев, Аслан Мустадов, Абдулхалим Садулаев и Довко Умаров, все стояли против российских оккупантов в борьбе за нашу свободу, во имя Аллаха, за справедливость на истинном пути. И мне хотелось бы сказать, что народ не сломлен, в какой бы ситуации он сегодня ни находился. Да, сегодня людям тяжело дома. Наши братья и сестры, которые проживают на нашей родной земле, мы-то здесь оказались вынуждены, иншаллах, мы тоже домой вернемся. И вот наши те братья и сестры, которые проживают на родной земле, им сегодня тяжело. Мы следим за этими событиями, которые там происходят. Мы знаем, что там просто эту ситуацию описать сложно, потому что установлен такой режим, кремлевский режим, который подчиняется Кремлю и давит на это население, и людям приходится просто выживать в этих Народ условиях. находится под оккупацией фактически. Ну да, но я знаю, что придет тот день, когда люди все-таки станут вместе, все станет на свои места, иншаллах, по воле Аллаха. И ладно, мы сегодня говорим свобода, независимость, но, как говорили наши лидеры, главное для нас, вот цель нашей борьбы была также еще, чтобы у нас была гарантия безопасности для нашего народа. Мы боролись за эти гарантии безопасности для нашего народа, чтобы никто, как это было в нашей истории, не смел иметь такое право и не мог нам навязывать войны, трагедии, и вешать на наш народ ярлыки. Вот в чем заключается наша борьба. Мы против войны, мы за мир на своей родной земле, мы также за мир на других землях, у соседей, где бы люди не проживали, мы за мир в мире, можно сказать. Хочу немножко дополнить, согласен с тобой, хочу дополнить. Так или иначе, народ можно определять и исключительно потому, как он относится к своей свободе. Наш народ доказал, что он к своей свободе относится очень трепетно. Что он ради этой свободы готов жертвовать лучшими. И это, в принципе, показывает, что наш народ очень свободолюбивый. Он был всегда, был, есть и будет. Как ты и сказал, действительно, практически каждый чеченец от мала до велика знает, что через каждые 30-50 лет нас геноцидят. Да, нам нужны были гарантии, нам нужна была защита, да, чтобы нас не убивали, чтобы нас не уничтожали. Именно для этого нам нужна была эта свобода, эта независимость. Это уже национальная идея. И я уверен, что впредь так и будет. То, что касается, в каком состоянии находится наш народ. Наш народ находится под оккупацией. Мы знаем, что огромное количество войск, специальных средств, колоссальных средств, и финансовых, и военных, я не знаю, там, и всех, которые там возможны, и спецслужбы, они находятся на территории Чечни. Мы хорошо это знаем. Так или иначе, да, там какая-то оккупация, какое-то подавление народа, возможно, внешне это выглядит, как будто бы это удалось, но на самом деле народ ждет своего часа. Мы ждем. Мы не сдались. Мы не собираемся сдаваться, мы не собираемся лишаться своей свободы, да, потому что об этой свободе мечтали наши все отцы, потом их отцы и так далее, и так далее. Мы всю свою историю мы боролись за нашу свободу и собираемся бороться за нее дальше, так или иначе. Я помню, были такие слова после Первой войны, что чеченцы, не изменяя своей свободе, скорее всего, изменят этот мир. Я думаю, так и произойдет, в конце концов. Я это уже вижу.
все по воле Аллаха, посмотрим. Мама, как ты считаешь? Я считаю, что да, правильно все 100%. Я считаю, что иншаллах, это судьба нашего народа быть свободным. Наш народ до сих пор не потерял этот стержень. Мы по-прежнему живем этим днем, этой мечтой, этой целью, потому что наш народ должен быть независимым, свободным. Мы никогда не соглашались на оккупацию, мы никогда, ни наши предки, ни мы сами никогда не соглашались с тем, что мы граждане России. Нам это все было навязано насильно. Мы желаем всем мира, мы желаем всем народам мира, мы хотим жить со всеми в мире, в благе, чтобы брать пользу друг от друга, чтобы народы могли брать пользу от нас, и мы также могли брать пользу от других народов. Мы всем желаем мира, мы всем желаем скинуть оковы и рабство с себя, очнуться, проснуться, прекратить. Также мы желаем для России, чтобы она прекратила навязывать другим народам свою волю. Пусть это прекратится наконец-таки, в конце концов. Мы хотим, чтобы Россия осознала это, прежде чем она сама разрушится, просто пойдет по добровольному, просто осознала это. Хотел бы сказать, что там, где мы есть, мы работаем, мы приносим пользу для этого общества, где мы сейчас находимся. Мы не какие-то либо бандиты или там террористы. Мы очень свободолюбивые и нормальные, созидательные люди. Допустим, кто-то из нас правозащитник, кто-то работает с молодежью, кто-то работает на стройках, кто-то работает инженерами и так далее. Очень много учится. Да, кто-то учится, действительно развивается, кто-то спортом занимается. Очень много полезных, хороших людей. И поэтому не надо к нам относиться как к зверям или пытаться преподносить нас как зверей. Не надо нашу борьбу, справедливую борьбу пытаться исказить, показать ее в каком-то некрасивом свете, ракурсе. Все равно вся эта лживая пропаганда рано или поздно она обречена на погибель. Ложь, она обречена на погибель. Мы стоим на истине, иншаллах, и эта истина, она победит рано или поздно, иншаллах. И что бы я еще хотел сказать? Я бы хотел обратиться к тем людям, которые работают на нашего оккупанта, так сказать. Я бы хотел обратиться к вам, мои дорогие соотечественники. Прекратите эту работу, постарайтесь избавиться как можно быстрее, бегите оттуда, с этих мест, где вы работаете, оставьте эту работу, покайтесь перед Аллахом, попросите Ему прощения за то, что вы сделали. Клянусь Аллахом, вы находитесь на пути погибели. Рано или поздно, в этой жизни или в следующей жизни вам придется ответить за то, что вы делали. Поэтому лучше, пока ваши взоры не закатятся, лучше в этой жизни побыстрее покайтесь и оставьте эту плохую, гнилую, очень нелицеприятную, так скажем, для вас, для ваших потомков работу. Хочу еще дополнить. Да, мы безмерно говорим, что наши президенты, как они жили, так и все ушли в мир иной с честью и достоинством. По крайней мере, нам, за наших президентов, за наших лидеров, нам незачем краснеть. Нас никто в этом мире, ни один народ, ни один отдельный какой-то индивид не упрекнет в том, какие у нас были лидеры. Мы можем гордиться, и мы будем гордиться. Это первое. Второе. Через 30 лет, прошло 30 лет со дня восстановления нашей независимости. Теперь, по прошествии этих 30 лет, после всех этих событий, что мы можем сказать? Мы можем сказать, что наш народ абсолютно был прав в своем выборе. Я, сидя здесь, я могу сказать, это было абсолютно правильным выбором, это был верный выбор. Почему? Потому что даже
Посмотрите, что происходит у нас дома. Да? Людей, которых награждали за то, что медалями, за то, что они убивали чеченцев, потом обвинили, и они сейчас сидят за то преступление, то есть за убийство Немцова, да, якобы, которого не совершали. И никто с этим ничего поделать не может. Как бы там ни было, сколько бы там чеченцы не служили России, но мы для них всегда будем чужими, мы для них всегда будем дикарями и так далее. Это доказывает то, что они сделали, то, что они посадили этих 6 человек, якобы за убийство Немцова, которого я абсолютно уверен, что они это не совершали, да, прямо под видеокамерами Кремля, да, то есть они просто-напросто их сделали козлами отпущения, пытали, подвергали их пыткам, да, и посадили в тюрьму. То есть им нужно было, опять же, вот эти вечные клише о том, что чеченцы это дикари, это головорезы, да, это все повторяется еще и еще. А теперь еще дополнительно, да, вот как в разрешении я могу сказать, что война России по отношению к нам, к чеченцам, да, и не только к чеченцам, а и ко всем даже народам Кавказа, да, она немножко изменилась, она приняла более изощренные и более агрессивные формы. Последние 4-6 лет идет прямая агрессия против наших ценностей. То есть озвучиваются такие вещи, преподносятся такие вещи, придумываются такие вещи, которые, в принципе, мы даже раньше не обсуждали между нами. Мы это видим сами сейчас. Поэтому никакой перспективы для нашего народа быть в составе России или быть частью России, или иметь какое-то опосредованное даже отношение к России, я такой перспективы не вижу, как для народа. Мы не сможем выжить в этом абсолютно незаконном, ублюдочном образовании под названием Российская Федерация, потому что это образование, оно само по себе не имеет никакого права на свое существование. Вот. Поэтому я не вижу никакой перспективы для нашего народа в этом. И в этом, опять же, повторяюсь, через 30 лет я могу об этом теории рассказать. Сегодня мы, Мамонт, разговаривали насчет наших соседей, отношения нашего народа, чеченцев, с грузинами, скажем, с дагестанцами, ингушами, балтийские страны, еще Украина. И насчет эта тема очень важна сегодня, потому что они знают больше, чем другие, что происходит у нас, через что проходит наш народ. И нам сегодня очень важно поддерживать отношения с такими народами, с такими соседями, быть сплоченными. И, как я всегда на канале говорю, что если бы когда-то Кавказ мог бы объединиться, быть единым целым, то те события, которые произошли на Кавказе, война в Грузии, в Ингушетии, Осетия, Дагестан и Чеченская Республика, то всего этого не произошло бы, если бы у нас было это единство. Мы должны к этому тоже стремиться. Как вы думаете? Да, на самом деле это очень важная тема. Как мы видим, мы можем догадываться, также есть факты насчет этого, что вот, скажем, оккупант, который оккупировал наши земли, который совсем недавно еще был хозяйничал на землях Грузии, на землях Украины, и сейчас часть Украины находится под оккупацией. Вот, этот оккупант, он пытается всегда нас поссорить эти народы, эти свободолюбивые народы, поссорить чеченцев, поссорить грузин, поссорить украинцев, также наши соседи и наши очень близкие, наши братья ингуши, поссорить нас с ними. Все это, конечно, и всего этого один корень, как я правильно подчеркнул. И важно, это единство очень важно для нашего народа, для выживания нашего народа, для того, чтобы мы могли правильно, очень важно, чтобы мы координировали, очень важно, чтобы мы общались, имели хорошие контакты, уважение, дружбу между собой, между нашими народами. Это очень важно для нас, для нашего общего процветания, так скажем.
И в эти сложные моменты мы видим, что просто везде земля, так скажем, горит, везде происходят какие-то конфликты. Недавно, совсем недавно, так образно говоря, какие-то там 10-12 лет назад, 12 лет назад в Грузии был конфликт, и до сих пор этот конфликт тлеет, есть нерешенный вопрос с землей. Сейчас в Украине захвачены некоторые области Украины, части Украины, также Крым, и какие-то другие народы, которые проживали раньше в Советском Союзе, они также чувствуют какую-то угрозу от России, как наследницы этого Советского Союза. И вот, дорогие мои уважаемые украинцы, уважаемые грузины, уважаемые другие народы, давайте жить и давайте общаться, и жить в мире, согласии, давайте также уважать друг друга. Обращаясь также к президенту Украины Зеленскому, пожалуйста, не делайте глупых вещей, не идите на поводу Российской Федерации, у их властей, не выдавайте наших земляков этой стране. Какие бы то ни были поводы, вы можете решить все это на своей территории, согласно вашим законам, не выдавая их, наших земляков, в руки террористов, в руки тех людей, которые будут их пытать, которые будут их обращаться к ним очень жестоко. И, возможно, эти люди, которые попадут в них в плен из-за того, что вы их отдадите, возможно, что они не выживут. И это также рушит между нами наше единство, нашу солидарность. Это очень плохо сказывается в отношении нашего единства и солидарности. Поэтому я хотел бы, чтобы Зеленский и другие главы других стран и республик обратили бы на этот момент внимание. Если сегодня вы думаете, что мы слабые и что нет какой-то либо особой пользы от нас, и что можно нами торговать чеченцами, чеченским народом, как-то какие-то политические бонусы получать за счет того, чтобы выдавать наших земляков, я хотел бы вас предостеречь от этого. На самом деле ситуация очень быстро меняется. Кто был ничем, тот может стать всем через какой-то короткий срок. И тем более вы прекрасно знаете наш народ, наш целеустремленный народ. Между нами мы обязательно добьемся того, чтобы наш народ был в единстве, процветании. И очень для вас в первую очередь важно то, как вы себя оставите в истории, какой след вы оставите в истории по отношению к нашему народу. Вы можете просто запомнить эти мои слова, и скоро эти слова станут реальностью. Касательно Грузии и Украины, пользуясь случаем, но наш юбилей, наш праздник можно поздравить также украинцев. Я буквально несколько дней тому назад, буквально 2-3 дня тому назад был тоже на 30-летие независимости украинцев. Пользуясь случаем, поздравляю их еще раз. От лица всех от нас. лица всех нас, от нашего народа. Дай Бог мира и процветания. Дай Бог, чтобы оккупанты, которые оккупировали неотъемлемую часть Крыма и ведут против украинцев, против украинского народа и государства эту необъявленную, пояснить, вот эту террористическую, какую-то подлую войну, дай Бог, чтобы эти оккупанты как можно быстрее покинули территорию, священную землю украинцев. Что касается Грузии, разумеется, грузины — это наши братья, мы абсолютно солидарны с грузинским народом, мы осуждаем агрессию, оккупацию и аннексию неотъемлемых частей Грузии, это Южная Осетия, Абхазия. Мы абсолютно уверены, что эти земли вернутся в Грузию, и что оккупанты покинут пределы Грузии. Мы приложим для этого свои усилия, вне всяких сомнений. Что касается Северного Кавказа, несколько лет тому назад, на мой взгляд, я могу об этом немножко судить, Кремль изменил тактику и ведет политику стравливания наших народов, северокавказских народов,
До этого он как каждый день убивал нашу молодежь на улице, и до сих пор убивает. Кстати, эти кровавые, скажем так, оргии еще не прекратились, убиваются, я не знаю, там целые команды ребят, да, причем самых лучших, самых таких благородных, самых таких чистых, вот, убиваются. Но вместе с тем ведется такая политика стравливания, да, как правило, империя заложила давным-давно какие-то очаги конфликтов на Северном Кавказе, и потихонечку империя вот сейчас как бы поднимает через какую-то свою агентуру, да, которая всегда так там имелась, через свою доморощенную, скажем, имперскую интеллигенцию, каких-то историков никчемных, да, поднимает эти конфликты и потихонечку переводит борьбу кавказцев, северокавказцев за свою свободу, за свои права, переводит, значит, на межнациональную рознь, что мы и наблюдаем. Поэтому мы обращаемся ко всем нашим братьям, северокавказцам: будьте бдительны, не дайте себя спровоцировать, обмануть. Наше соседство, оно длилось тысячелетиями, мы жили очень свободно, у нас никогда не было ни постов, у нас не было никогда границ, у нас не было никогда ограничений, где нам жить, как нам передвигаться и так далее, и так далее. Мы все должны понимать одну вещь: посты, ограничения, задержания, да, и так далее, вот, пытки, похищения, да, и убийства, несудебные казни, да, это все варварство, которое идет из Российской Федерации, из Кремля. Поэтому, когда вы будете думать о таких вещах, вы должны понимать, что вы сами перестаете быть кавказцами. Это не наша культура. В нашей культуре чужды ограничения человека, чужды какие-то непонятные споры из-за каких-то непонятных вещей. Поэтому пожалуйста, ведите себя как кавказцы. У кавказцев этого никогда не было. У кавказцев было всегда братство, взаимопонимание, взаимовыручка и так далее. Была дружба. Дай Всевышний нам укрепить ее и в будущем, чтобы наши потомки не имели таких проблем, которые мы имеем сегодня, чтобы они жили свободно, чтобы они жили... Которые нам навязывают. Да, вот именно. И ты правильно подчеркнул, что все это было навязано, все это из России, да, действительно, потому что и этот терроризм, этот радикализм, этот бандитизм, он был навязан. У нас этого не происходило. У нас был мир до прихода России на Кавказ. Вот. И дай Всевышний, чтобы этот мир вернулся, чтобы это влияние России ушло в Россию, а нас оставили покойно, можно сказать. Вот. И вернемся к сегодняшнему дню, наверное, завершим. Вот. Ну что, добавить, рассказывать можно много, через какой путь пришлось пройти чеченскому народу. Столько событий, трагических событий. Но дай Всевышний, чтобы наш народ, как и другие народы, приобрел независимость, свободу. И, как я говорил, эти гарантии безопасности для нашего народа. И мы, иншаллах, уверены, и мы будем добиваться всеми дозволенными методами и способами. То, что мы делаем сегодня. Здесь, в странах, где проживают наши братья и сестры, мы живем спокойно. Молодежь учится, набирается опыта, и эта молодежь вернется домой, на родную землю, и они будут продолжать строить наше государство, свободное государство.
наша свобода, наше государство, наша независимость, оно давным-давно еще стало нашей национальной идеей. Мы живем этой идеей. Эта идея нас объединяет. И это нас делает, и именно вот это нас делает нацией. Очень крепкой, невероятно крепкой. И я это вижу по сей день, потому что на нас идут нападки со всех сторон. Но мы стоим как скала, мы продолжаем добиваться своего, мы продолжаем фактически воевать, скажем так, с огромной империей, а также с равнодушием остального мира. Потому что мир к нам как-то относится очень равнодушно. Мы уже, нас давным-давно еще писали во внутреннее дело России, да? Но теперь мир, как мы все видим, сам становится внутренним делом этой России, да? Мы, конечно, не злорадствуем, но мы предупреждали. Наши лидеры. Да, наши лидеры предупреждали, да? Мы предупреждали, но, к сожалению, мир себя вот так ведет, вот так ничтожно, скажем так прямо, да? Вот так немножко даже подло, потому что мир этот, он сам провозгласил какие-то принципы. Например, основным принципом Организации Объединенных Наций является национальное самоопределение. Так где наше право на национальное самоопределение, мы можем задать этот вопрос в прямом эфире, пользуясь, скажем, случаем. Где оно? Почему мы не имеем этого права? Ведь мы же ничего общего с Россией не имеем. У нас нет никаких, никаких культурных, скажем так, у нас нет каких-то, скажем так, Не одежда. ни в культуре, да, ни в языке, да, ни в обычаях, да, у нас ничего нет. И что самое главное, и даже меня немножко это пугает, понимаете, в России сейчас фактически пытаются нас расплавить и превратить нас вот в ту серую массу, которую можно наблюдать на всей территории России. То есть они не хотят иметь нас, чеченцев, как народ. Они хотят иметь каких-то людей, да, которые, в принципе, не знают, не помнят ни своего родства, ни своей истории, да, ни своего языка. Даже самый лучший из них, вроде бы, допустим, оппозиционер Ходорковский провозгласил манифест, где он говорит о нации одного народа. То есть, вы представляете, а в другом, значит, в Конституции Россия прописала, что национальные языки, изучение национальных языков это не обязательно. Это русификацию, которая идет сейчас на Северном Кавказе, мы ее хорошо можем прослеживать. То есть, Мы это даже и проходили в советском. мы это проходили, да. Мы это часто слышали в трамваях, в троллейбусах, да, в автобусах, я не знаю, в каких-то кафешках. Когда мы Говорите на человеческом да, на языке. человеческом языке, о завыли на волчьем языке, мы это все слышим, мы это проходили, мы это все помним. Но вот сейчас вот как бы та же волна, да, вот по русификации Северного Кавказа, по русификации чеченцев, допустим, как отдельно, да, вот, она идет как бы очень усиленно. И это вызывает огромное беспокойство. Я тоже хотел бы сказать, вот сейчас, когда вспомнил про вот этих оппозиционеров, в том числе Ходорковского и так далее, я бы хотел бы и к ним заодно обратиться, мне возможность, может быть, кто-то из них будет просматривать это видео или кто-то из их знакомых и порекомендует посмотреть это видео, допустим, тому же Ходорковскому. Мы ко всем людям относимся с уважением, очень развито чувство уважения к людям, но мы хотим вам сказать, что то, что вы утверждаете, то, что Чечня это часть России, что ваши предки там где-то боролись, умирали, что вы, придя к власти, также будете продолжать эту линию оккупации чеченского народа, вне зависимости от того, что вы оппозиционеры, не оппозиционеры, вне зависимости от того, что вы демократы, не демократы, что это все одно и то же, что, то есть вы показываете сам то, что вы имперцы. Но я бы хотел вам сказать, что вам лучше с нами не конфликтовать.
вызывайте на себя лишнее внимание, как говорится, нас. Нас очень много, и мы сильные люди. Вы нас прекрасно знаете, нашу ментальность. И вам лучше было бы с нами дружить. Почему? Потому что, имея таких друзей, как мы, многое возможным становится. Поэтому я не вижу смысла в ваших словах, уважаемый Ходорковский. Не вижу смысла преждевременно вы делаете какие-то утверждения, тем самым настраивая нас против вас, против так называемой оппозиции. То есть зачем вы это делаете, я этого не могу понять. То есть вы, как бы в лице оппозиции, утверждаете, что когда вы придете к власти, если, конечно, вам Всевышний будет это дано, что вы будете продолжать такую же политику по геноциду, такую же политику по насильственному оккупированию. Более изощренную. Более изощренную даже. То есть я не могу понять вас. Вы вроде бы принадлежите умному этносу, к евреям, и несмотря на это вы утверждаете такие вещи. Неужели ваши мудрецы вас научили тому, что с такими народами нужно жить в дружбе, в мире, взаимовыручке, так скажем? Это же намного лучше, чем война, чем вечная война. Потому что с нашим народом у вас будет вечная война при таком подходе. И вечная, вы будете ответственны за проливание крови в дальнейшем, если вы будете иметь такой подход. Поэтому я вам советую пересмотреть свои позиции и прийти к тому, что мы должны жить как равноправные люди, но в независимом государстве, на взаимном уважении. Вот так вот именно. Я вставлю одну реплику. Я считаю, что нация, вообще, нация здесь не при чем. Я так думаю. Здесь при чем, значит, вот эта имперскость, которую мы наблюдаем представителей разных народов, да, которые так или иначе проявляют. Я думаю, что это наследие все-таки такое коммунистическое наследие. Все-таки я думаю, что это идет оттуда, из этих недр, когда они пели «Широка страна моя родная», да, и мечтали всегда помыть эти сапоги, то ли в Индийском, то ли в Средиземном море, там еще где-то какие-то экзотические места и так далее. Вот. Что касается политики в отношении нас, я не думаю, что Россия вот такая, которая она существует с 91 года, я опять подчеркиваю, это образование оно незаконно, потому что это образование, да, перечеркнуло, оно было создано предательским образом, перечеркнув волю народа союзного государства, да. Я напомню, что был проведен референдум в 1991 году, 25 марта, да, на котором 72% людей проголосовали за то, чтобы сохранить какое-то большое такое государство, да, не разрывая каких-то экономических, культурных, каких-то и других связей. Но вот это образование, оно как бы перечеркнуло вот эту юридическую базу фактически, и оно как бы появилось на этот свет очень предательским образом. В первую очередь в отношении к самому русскому народу. Потому что 25 миллионов русских, которые остались там какие-то другие пересходы, они просто были вычеркнуты, так или иначе, да? И сколько из этого, значит, было ущерба, это можно считать и считать. Вот. Поэтому Российская Федерация, она, в принципе, не имеет никакого юридического основания для его существования. Вот. Никакой законности, никакой легитимности в этом государстве нет, не было и, скорее всего, не будет. Поэтому от этого образования ничего хорошего ожидать, например, не приходится. Потому что, понимаешь, это незаконно созданное образование, а это предательское образование. И, соответственно, оно себя повело впоследствии. В 1993 году, как мы знаем, был расстрелян Белый дом, да, то есть разогнали парламент, и Белый дом там расстреляли, да, в Москве. Пожалуйста, это вообще какие-то варварские, антиконституционные действия, да, танками, да, расстреляли. Соответственно,
напали, значит, на наше государство, на Чеченскую республику Ичкерия, да, и мы все знаем вот эти, вот это варварство, да, вот это людоедство, которое у нас там проходило. Да-да. Сегодня нам, нас, как бы, чеченцев, любят упрекать тем, что вот, мол, то бишь Буденновск, да, там, вот Шамиль Басаев поехал в Буденновск и так далее, и так далее. Но почему-то те же, кто нас упрекает, не могут вспомнить одной вещи, что в 91 году, в самом начале, когда русские военные вошли в город Грозный, да, захватили больницу скорой помощи, то есть первую городскую больницу, взяли весь медперсонал, больных в заложники и прикрываясь ими живым щитом, убили их там практически всех. Но и это даже не конец. Мы-то этим буденовцам, мы не гордимся этим. Но Россия, да, очень гордится этим, потому что оно именно об этих событиях. Она сняла фильм «Чистилище», да, и этот фильм прошелся у них в 98 году как информационно-идеологическая подготовка, да, ко второй войне. То есть они там гордились, как они убивали захваченные больницы, значит, наших больных, наших, значит, врачей. Что тут говорить, если сам президент такой огромной ядерной державы заявил тогда, что пускай будут стрелять, как он сказал, в женщин в Украине. Мы посмотрим, как они будут стрелять в щит. То есть они станут за этими женщинами и посмотрим, будут ли стрелять украинцев в этих мирных жителей. То есть так называемый верховный главнокомандующий прекрасно знает, что он готов, значит, применять практику живого щита, запрещенного, кстати, международным правом. Это прямое проявление терроризма, бандитизма, то есть нет никаких сомнений. То есть наш лидер, допустим, наш покойный лидер, который стал шахидом, Аслан Масхадов, никогда бы такого не сказал. Ни Аслан Масхадов, ни Абдул Галим, ни Джафар Мудаев, никто бы не сказал бы такого. То есть мы никогда бы не позволили себе такого. Более того, Аслан Масхадов, тоже, когда в те дни, когда были захвачены деньги Беслана, когда в Беслане разворачивалась вот эта трагедия века, когда людей просто-напросто расстреливали из танков, из огнеметов, да, российский Аслан Масхадов, это подтверждает не один человек, в том числе и Илларионов, насколько я помню, да? Сам даже говорит, выставлял. Он предложил себя вместо этих заложников, он предложил дать ему коридор. Несмотря на то, что он прекрасно осознавал, насколько коварно российское руководство, да, что оно может быть на первом блокпосту, несмотря на этот риск, он предложил себя за место этих детей, он пытался освободить этих детей. Вот. Так что, скажем так, морально-нравственные ценности, да, то есть даже несравнимы, абсолютно несравнимы. Или культурный кодекс, или военный кодекс, или там, понятие чести и достоинства. Там уже ничего не помогло, потому что это было уже и запланировано ими уже, да. И они уже прекрасно знали, что этих заложников убьют. Да. Что они их убьют, чтобы потом заявить, что это... Антон, многие россияне даже не понимают, кому нужен был этот Беслан. Да? Кстати, после Беслана, сразу после Беслана, были в Российской Федерации отменены прямые выборы, значит, национальных республиках, то есть в регионах. То есть после этого после Беслана Путин отменяет эти выборы, потому что народ и уже люди сами не могут себе выбрать президента или главу, да, и он назначает по бандитскому принципу, если ты не предан, если ты готов пролить ради меня крови, да, то я тебя, значит, делаю где-то в каком-то уголочке, значит, таким смотрящим, таким смотрящим, знаешь, по воровскому там методу, знаешь, ты готов убивать за меня, вот я тебя поставлю туда. Вот. И поэтому я хочу еще раз сказать,
обязательно напомнить россиянам, ислам очень нужен был Владимиру Путину, которого вы избрали, чтобы мочить нас всех чеченов вот в тех местах, укромных местах, о котором озвучивал, я не буду это озвучивать, но если можете посмотрите запись 99 год, избранный вами, значит, Владимир Путин. Вот. Поэтому все вопросы по исламу, пожалуйста, к вашему руководству. Или же обращайтесь к организации Матери Ислама, да, вот к этим героическим, просто невероятно смелым, да, женщинам, да, которые отстаивают свои права, да, они, в принципе, у них есть много что сказать, в принципе. Они говорят, и везде это самое, не разрешают, там ставят палки в колеса. Я сам тут общался с этими женщинами, действительно героические люди, и дай Всевышнему помощи добиться правды, чтобы эти преступники, кто виновен в гибели их детей, был наказан, чтобы эти преступники ответили. Но мы уверены, что перед Всевышним, кто бы то ни был, там власть не поможет, перед Всевышним все ответят. И завершим. Я хочу поблагодарить всех, кто понимает чеченскую борьбу, кто помогает, кто стоит рядом с нами. Мы очень благодарны. Мы также ваши друзья, ваши братья, и готовы стоять до конца ради правды, ради истины. И к своим соотечественникам, к нашим братьям и сестрам, я хочу их поздравить сегодняшним днем. Далдей Павдой Мамасу, Далдей Павдой Шо, Талам Дездей Дуга, Така, Военки Ахинега Докумаду, и Дит стоящий от свои, и Хум Лехту, и что я Лахицун, Така Цадеду, Ваду, Вая Пачалка, Вай Камма, Мерша, Вай Цахмаша, Хирбу, هذا دائما يشتلك الدرس الله داو أكتب ويدعوه للشر الله غازة خوبه ويتسمسه الله ديقم ويش ديو ريس ويش والسلام Дал Лео Лила и Винолет. Трей шукач, все почал методы. Ладно, да? Как ты было, Кузмашу, Новгага, вы морка, в этом аппарата. Now, why the door, where Kazani Berta, the Ashlosh, he most of the way, Pachal, that's и без ошибок он тянет на работу. Иншаллах. Какие мысли пиздишь? Where is now, that's now, that's what they did in Gaza, that's what's under the outreach, so look at what they're done, that's what إنما المؤمنون إخوة الله وإنما مرتون يشمون وبيرت حديث الشيخ عملوا بين الإنسان